Коля, твое впечатление сегодняшнего матчу. Что вышло, что не вышло и в игре вражеский Ну, как по мне, хочу поздравить команду Черка с победой. Это тяжелая победа была. Что по игре касается, то считаю, что ну практически сегодня все выполнили все требования нашего тренера. Ну, сами видели в концовке нас чуть не хватило, там пара ошибок и концовку вот проиграли. А так, в принципе, хорошая равная игра для болельщика, очень красивая. А, я вважаю, что все-таки кількість часов проведенных игроков сыграла ключевую роль, ну в том, что здесь просто живется сегодняшний матч в вашей Да не, ну как, у нас просто все играют, ну, не могу сказать конкретно. Где. Все? Да. Я очень доволен игрой нашей команды и не очень доволен результатом. Ребят могу поблагодарить. Я думаю, что они сегодня заслуживали лучшего, лучшего на площадке. По ряду причин должны были. Результат мог быть, ну, не скажу победой, но лучше. Ситуация с открытым периметром, да, открытым тревожным китом для суперника, скажу, это единственный шанс, чтобы позапрыгнуть Черкаса? Черкасы произвели слабое впечатление сегодня, слабое. И нет, команда боролась, команда организована, команда, но команда, если бы мы имели, скажем, еще одного игрока в составе, одного хотя бы, я думаю, что тактика была бы другая и это и бросков столько соперник бы не получил. Но это одна сторона. А насколько задоволен его стартом сезоном для своей команды? Результатами не очень, а игрой доволен. И на вы чемпионат? Мы должны кровь из носа попасть в восьмерку. За это мы должны биться в каждой игре. И какие шансы, вы думаете, в самом чемпионате приблизно... Не знаю, вот на турнире в Запорожье они выглядели очень хорошей командой. Сейчас чуть-чуть послабее. Не знаю, это может быть связано там с одной или с другой стороной. Может быть, не знаю. Но команда хорошо укомплектована по составу, вполне может бороться за хорошее место. Спасибо. Ну, во-первых, хочу поздравить руководство клуба, тренерский состав, всех игроков, болельщиков с победой. Мы одержали четвертую победу подряд. Мы продолжаем свою победную серию. И мы довольны. Мы, конечно, ожидали агрессивную игру со стороны соперника, так как мы знаем, в каком бы они составе, составе ни были. Они все время агрессивно навязывают игру, быструю. Знаем, что много снайперов. Поэтому мы очень довольны, что одержали победу. Я а, счет что ключевым сегодня было? Наверное, что не опустили руки, все собрались в нужный момент. Мы были одно целое, одна команда. Еще раз повторюсь, мы продолжаем победную серию. Мы этим очень довольны. Спасибо. Михаил Христос, главный тренер баскетбольного клуба «Черкасский лапа». Это традиционное питание. Ваше на сегодняшнего матча? Ну, скажем честно, не все получалось. Тяжелая победа. Не очень хорошо получалось справляться сегодня в некоторых моментах с пикин-ролами. Конечно, обусловлено тем, что в команде много снайперов. Большой акцент в защите делали на то, чтобы не дать атаковать с периметра. И где-то раскрылись внизу в трехсекундной зоне. Но как бы, в плане того, что не дали атаковать с периметра, этого добились. 16-4 они бросили трехочковые как бы для Фера, для этой команды это небольшой не показатель. И, как бы я думаю, что это один из факторов победы. Четвертое перемог поспіль для вашей команды. Очікували такого старта, но ну, и взагалі, яке бачення вашего старту Суперлиги для, для своей, команды? Ну, конечно, хорошо. Все рады. Вы видели сами по игроку, что Ребята довольны, ребята рады, что мы побеждаем. Ожидали или не ожидали этого старта, но мы на каждую игру настраиваемся побеждать. И Понятно, что где-то это будет получаться, где-то не будет. Но на сегодняшний день я не могу упрекнуть ребят в одном – в самоотдаче. И в том, что они уже который матч, даже в матче с «Химиком» здесь домашним, который мы проиграли, они не опускали руки и до последних секунд бились. Я сегодня вот именно самоотдаче доволен на 100%. По игре, я уже сказал, были определенные ошибки, которые будем разбирать, но это все это рабочий момент. Есть характер, команда будет. И хочется поблагодарить команду Фера и сказать только самые лучшие слова в отношении тренера. Команда играет в очень хороший содержательный баскетбол. И я думаю, она еще не раз удивит в этом сезоне, так как удивилась Будивельник. Натомість тренер Ферро щойно сказав, що він дещо розчарований, говорю, мав, що він очікував би більшого від сьогоднішньої гри. Ну, може бути так. Він опитний тренер, і Дімаш щось побачив. У вас попереду ще три домашні матчі, так, да, одразу. Така серйозна, затяжна серія. Ваше бачення, наскільки вона може бути позитивною для турнірної ситуації? Ну, кожна гра дуже важлива, і ми Будем стараться, как, как говорим на каждой пресс-конференции, будем стараться играть в каждом матче на победу. И сейчас говорить наперед мы не знаем, у нас впереди очень сильные соперники. Мы сейчас принимаем Днепр, потом БК Киев, потом Будивельник. И да вообще в этом сезоне в чемпионате команды непредсказуемые. Немножко снизился уровень баскетбола за счет того, что ну, сами знаем, да, есть проблемы определенные в стране нет высокого качества иностранцев. И команды, все абсолютно команды показывают неровную игру. А Какой-то стабильностью, пока есть только буквально пару команд лидеров как бы отличаются. Все остальные взлеты, падения, каждый день неожиданные результаты и невозможно ничего предсказать. Игорь <служи> Сегодня его была первая игра, он провел с командой всего лишь две тренировки, и я считаю, что сегодня, как бы учитывая все эти факторы, он довольно неплохо влился в игру. Где-то немножко его передержал, но в целом все, все отлично. Как бы он пока мы ищем варианты, как заменить травмированного Кулиша, вот, чтобы как бы та ротация, которую мы планировали в начале сезона, она не, не сбивалась, не ломалась. Я думаю, что